Привет, здравствуйте, вы на канале Мисс Настя, и сегодня я снимаю влог. Сегодня у нас воскресенье, и мы приехали на море. У нас такое красивое море. Это же лодочки, Любочка. Речка, это лодочки? Яхта. Яхты. Парус. Это не яхта. Яхта это яхта. Это побольше и поудобнее. Это если Это парус. У нас тут волнорезы. Лёвочка, а правда, что вот этот вот песок, который дорожка, правда, вот эта дорожка из песка, она исчезает под море? Да, когда вода приходит. Да. И там поставят вот эти вот, не заплывать. Да. Вот там, где там сейчас море только, там будут стоять уже не заплывать. Еще никто не плавает, но у нас 24 градуса. У нас жарко. Очень красиво. Скоро будем купаться. Лёшка, скоро будем купаться? В марте будем купаться. Я в кроссовочках. У нас такая красотень. Елочки. Цветочки всякие. А мы на море. В общем, я сейчас спущусь к морю и включусь. Я уже спустилась. Такое чистенькое море. Да, тут краба можно найти. И черепашек. Летом, когда купают, не подпускают сюда. Да. И черепашки эти, да? Да. Летом с крабов ловят, черепашек. Ты нормальный человек? Нет. Да. Там море не такое. А какое там море? Дай ему камеру, снимает там. Хочешь, залазь ко мне? Не надо. Иди прочитай мне. А чё оно не записывало, что ли? Потому что когда красная горит, только записывают. Блин. Насрал такие. Да она еще будет тут ходить, знаешь сколько? Где моя матана? Где? Где батут? Где матана? Где батут? Там, где матана. Мы ее везде доставим. Чувствуете, мы не снимаем, чувствую. Там вверху красным пишет. Да. Evet ya. Закройся, ножницы. Evet ya, משפחה עם בן אחד ובן שתיים. שתיים, שלוש. אחד. נו, закрой. אחד, שתיים, שלוש. Я пришла. Давай. Evet ya, משפחה עם בן אחד ובן שתיים. אחד, שתיים, שלוש. И честно. אחד, שתיים, שלוש. И честно.
Настя. Мы уже... в Привет общем, всем. Я была у врача. Я уже вышла от врача. Сейчас иду в аптеку. Да, сейчас иду в аптеку, и надо салфетки. Я уже чувствую, как меня придавило. Нос. Да, в общем, ладно. Мы уже вышли с аптеки, и сейчас мы идем в торговый центр. Потом мы поедем в еще один торговый центр. Сейчас я хочу зайти в торговый центр. Что за эту минуту я сильно много сказала торговый центр. Торговый центр и посмотреть себе книжки. Ребята, мы сейчас в торговом центре в туалете. Я сейчас в туалете. В общем, мы сейчас выбираем костюм на праздник. В общем, я включусь, если мы купим костюм. Если нет, то я тоже потом дома расскажу. Все, в общем, тут я пойду дальше. Там мы давным-давно приехали уже домой, фокус. В общем, я уже покупалась, приняла ванну. И еще. Что еще? И что еще? Я ходила в торговый центр. Я играла на автоматах. И я выиграла много-много всяких игрушек. Я, наверное, сниму видео про эти все игрушки. Есть некоторые игрушки, которые я выиграла, но я их выбросила, потому что они или сломались, или у них вышел срок годности. Да, у игрушек вышел срок годности. Что это означает? То, что у меня был такой вот бочонок где-то слизи. Сейчас покажу. Вот такой вот бочонок где-то слизи. И в общем, у меня она покрылась пленочка. И она стала очень жидкой и очень вонять. Покрылась белой пленочкой. Я не знала, что с ней случилось. И просто выкинула, потому что она очень воняла. У меня случилось это с многими слизями, которая именно слизь жидкая, слайм. А те, которые более такая жесткая, твердая, то она у меня нормально, но она со временем ссыхается, и она становится как резина. В общем, вот так. Я сейчас думаю поиграть в игру, которую я начала сегодня. Мне папа играл, мне она очень понравилась. 3 в ряд, но она очень классная, мне нравится. И, в общем, я постояла. Кстати, ребята, хочу рассказать вам про вот эти наклеечки. Вот эти наклеечки очень-очень классненькие. Сейчас покажу. Вот самолетик, часики. Вот такая вот карта с самолетиком. Сейчас покажу карту с самолетиком. Фокус. Такая карта с самолетиком. Кстати, ребята, я чуть ухожу, так что камера не фокусировалась на мне, а фокусировалась вот. Видите, такое вот еще карта. И вот такая вот сумочка и карта на карте. И еще билетик вот такой вот. Да. И еще самолетик я вам не показала. Вот этот самолетик. Часика весь такая вот. Это. Чем они мне очень нравятся, я не знаю что. Я обклеила, не знаю что. У меня есть такая, как я делаю. Если у меня есть наклейки, и они мне нравятся, я беру и клею их куда-нибудь. Неважно куда, хоть на листок А4. И потом, когда мне реально надо куда-то наклеить красивую наклеечку, я стыкаюсь с тем, что я их наклеила на листок. Эти наклейки, они мне очень-очень-очень нравятся. Но я просто не знаю, куда их наклеить. Это раз. 2. Они мне настолько нравятся, что я не хочу их клеить. И 3. Когда я буду куда-то ехать, например, я смогу на календаре поставить самолетик и знать, что я еду, я лечу куда-то.
Или же создать себе листочек и написать. Не забудь, например, багаж, ручной кладь, почитай карту города. Например, вот это я еще не придумала, что. Вот это, например, время выезда. Не забудь билеты, вот этот билетик. Так. У меня остались вот эта штучка. Вот эта штучка, я не знаю, что можно. Может, она удачная дорога. Ну, в общем, они мне очень нравятся. И они мне очень нравятся. Очень-очень нравятся. Но я их просто не использую. И я настолько хочу. Но я настолько, как бы, я хочу их использовать. Но я знаю, что если я наклею, то у меня их потом не будет. Если у меня их потом не будет, они мне потом понадобятся. Это закон подлости. Что еще? Что еще? Можно сказать. В общем, что завтра я в школу не иду. Иду я только во вторник. Завтра я смонтирую и сделаю тоже влог. Я думаю насчет игрушек. Скорее всего, я сделаю так завтра. Я завтра сниму видео. Да, я завтра сниму несколько видео про свои разукрашки и книги. И про свои выигранные игрушки. И может быть, я сниму оформление вот этой книжки. Вот, я пенал нашелся. Да. Вот этой книжечки. Я не знаю, как это, как название русское или английское хотя бы этой книжки. Но суть такая. Я видела эту книжку в интернете, но она была русского. На русском здесь я нашла на иврите, потому что я в Израиле, и тут говорят на иврите. Про что эта книжка и зачем эта книжка? Сейчас я... Оп. В общем... Так, я вверх ногами. В общем, эта книжка, это как бы разукрашка, скетчбук. И что в нем? Что в этом скетчбуке? В общем, тут у нас разводы. В общем, пятна, краски. И у нас написано, например, что из этих пятен нам надо делать. Например, тут божьи коровки и кузнечики. Вот, например, кузнечик. Вот, например, где вот божья коровка. Например, тут надо нарисовать лица людей. Тут тоже лица людей. Тут все, что нам нравится, тут тоже. Но она мне очень нравится. Но чтобы в ней работать, надо ручка, капиллярная ручка. Я использую толщиной 0,05 или 0,04. 0,04. Сейчас я вам покажу эти ручки. У меня тут как раз в портфеле, по-моему, пенал есть. Ой! Ребята, портфель у меня неподъемный. 6-7 килограмм. Даже может быть 8. Я просто его не ношу на плечах. Я его не могу нести на плечах. Это нереально тяжело. Его тяжело просто рукой поднять. Так, ручки. Ручки капиллярные. Вот такие 0,04. Даже 0,4. 0,4.
Фокус. Фокус. Фокусируйся на ручке, а не на мне. На ручке. Вот 0,4. Ну давай. Вот 0,4. У меня камера стоит на селфи режиме, чтобы я видела себя, из-за этого плохо видно. Цена. Я не думаю. Еще минут 5-10. И у меня еще ручка. 0,5 у меня ручка, 0,5 черная. Желательно тут использовать тонкую, то есть 0,5-0,4 капиллярные ручки. И где моя ручка? Я не вижу свою ручку любимую. Кстати, у меня эта ручка любимая. Где она? Где она? Сейчас я посмотрю. В общем, странно, где моя ручка? В общем, я ее не могу найти. Ладно, я вам ее, наверное, завтра покажу. Что еще? Что еще хотела сказать? В общем, ладно, я пойду играть в свою игру и буду смотреть разрушителей мифов или разрушителей легенд. В общем, миссия невыполнима. Буду смотреть миссию невыполнима. И, ребятки, у меня разряжается камера, так что всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И всем пока!